Добрый день, дорогие дамы и господа. Сегодня мы находимся в нашем любимом гаражике, который мы в свое время смонтировали, автономное отопление. Сейчас тепло, несмотря на то, что на дворе зима. И сегодня хотим снять вам очень неожиданный фильм, который будет называться «Как самостоятельно первый раз поменять манжету на стиральной машинке», которая обзывается Индезит Аристон, скорее всего. Вот ее название. SE5105. И будем мы менять вот эту вот самую манжету в первый раз. Посмотрел я несколько роликов и пришел к выводу, что каждый по-разному делают очень быстро, с таким учетом, чтобы мы с вами не научились это делать. Так что смотрим и пытаемся это сделать самостоятельно. Самые сложные моменты при снятии манжета, насколько я понял, это надо снять стопорные, тросики или хомуты, как их по-другому называют. И чтобы найти хомут, надо как бы отверточкой вот проходим вот. И здесь вот пытаемся, то есть вот здесь оно нет, а здесь вот пружинка. И вот вместе пружинки вот здесь вот таким образом отверточкой мы вот поддели. Вот так вот. И теперь пытаемся потихонечку снять вот это вот дело. Вот она легко выходит. Правда, как назад будем ставить. Вот она вот так вот выглядит с пружинкой. Вот так вот первое стопорное кольцо. Все. Теперь дальше пытаемся вот это вот дело, насколько я понял, отжать. Вот наша дырка. Вот здесь вот. Почему мы начали менять этот манжет. Стиралка нам досталась по наследству. Приятель не захотел поменять. Сказал, если сможешь поменять. И вот отжали. Вот таким вот образом. Вот и уже вторая намного легче, чем первая. Вот мы сняли полностью манжет. Вот здесь, если вы посмотрите, вот стоит вторая пружина. Вот именно вот здесь вот она должна стоять. Вот. То есть здесь уже немножко по-другому пружина устроена. А вот такой вот. Вот он. Наша проблема. Вот вторая. Вот третья даже. То есть из-за перегруза. Вот эта вот часть вот с дырочками, она ставится внизу. И пытаемся еще ко всему прочему найти ее номер какой-то. Как она будет выглядеть. Вот здесь есть номер какой-то. Сейчас попробую прочитать. Так, 144002 3002. Еще раз, 144002 3002. Вот по этому вот номеру артикла тетра. Да, номер артикла надо искать подобную резинку. Вот как я только найду, будем следующим шагом все это дело монтировать на место. Спасибо, смотрим дальше. Итак, вот настраиваем нашу технику. И сейчас будем пытаться второй раз снять резинку. Вот у меня еще одна есть машинка под названием. Тоже, наверное. Даже не знаю, какое название. Аристонт.
Hotpoint Ariston. Вот здесь пытаемся смотреть резинку. И также вот с помощью отвертки будем пытаться найти. Ага, вот здесь вот. Вот снимаем стопорное уплотнительное кольцо. Вот оно также выглядит. Вот здесь вот. То есть проволока с пружинкой. Так. И сейчас вот это вот будем пытаться отжать. Вот это вот отжимаем. Второй раз в жизни это делаю, так что не в защите, если чего. И теперь сверху вот с усилием вместе, чтоб не ускакал. Вот второе кольцо. Второе кольцо. И вот смотрим вот эту вот резинку. Ну, вроде она не дрявая. Вернее, без дырок. Немножко замусорено. Без дырок. Будем пытаться устанавливать, наверное, ее. Я даже не знаю, получится у нас или нет. Все, смотрим дальше фильм. И вот, ребята, перед нами два манжета или уплотнителя двери с разных машинок. Левый вот здесь вот, который у нас имеется прорези. 3 штуки вот такие вот. Вот еще вот 3 слева. И справа, в принципе, нормальный, но немножко замызганный, скажем, темный или грязный. Вот так вот вроде померил я их параметры. Параметры вот так вот. Вот 32,5. И так вот 32,5. Вот если перевернуть, даже вот так вот, вот этими штуками, чтобы было вот так. Вот так. Тоже они выглядят одинаково. Вот по внутреннему замерим. Вот так вот. Где-то, скажем так, 29,5. И у этого тоже где-то 29,5. То есть они даже внешне ничем не отличаются. Вот здесь тоже и здесь. То есть примерно. Ну, пойдем сейчас Светлане Николаевне отдадим на промывку их. И будем пробовать ставить. Так что ничего страшного, оказывается, нет. Я думаю, у нас все должно получиться. Смотрим, подписываем, ставим лайки. Ну и вот перед тем, как поставить, подготавливаем машинку. Смотрим, нет ли там грязи какой-то. И сейчас будем устанавливать нашу резиночку. И немножко протрем жидким мылом. Идем дальше, смотрим, подписываемся, ставим лайки, пишем, что нам не понравилось. Не судите строго, мы делаем это первый раз. И я думаю, у вас тоже все получится. Главное не бояться. Итак, самое главное, ребята, эта резинка должна быть, вот если посмотреть, вот перевернуть ее. Должен сходиться номер 14 40 02 30-02. У нас резинки практически сходятся, вот так, если показать. Единственное, только разные фирмы, кто выпускает их. Разные фирмы. Идем дальше.
Итак, ребята, чтобы разобраться, как поставить, первое, как Светлана Николаевна рассказывает, вот есть сливные отверстия, 3 штучки, вот, они должны четко вниз стоять, вот так вот. Потому что если поставишь как-то по-другому, потом будет неудобно. Значит, вот эту штуку мы должны одеть вот в этот паз, вот этим вот штуку. А сверху, вот здесь, уже должно идти наша стопорная вот эта пружина. Вот таким образом. Итак, попробуем немножко, как ребята говорят, без фанатизма. Ну, попробуем промазать. Все. Есть. Еще раз смотрим, где у нас. Первый раз делаю. Так. Так. Вот отверстие. Значит, начинаем монтаж, грубо говоря, с этого дела. Не так-то это просто. Наверное, вот так надо засунуть, значит. Еще раз смотрим. Сливные отверстия. Подправляемся. Есть. Зашел. Я вообще думал, что будет хуже. Уже хотел Светлану Николаевну к этому делу привлекать, она у меня ловкая. Так. То есть вот так вот потихоньку одеваем. Да, если бы не промазали, было бы не очень. Как-то не очень. Итак, господа, пробуем ставить нашу уплотнительную резинку, или как ее еще называют, уплотнение двери, и еще называют Смотровое окно. смотровое окно по-разному. Значит, что мы? Вот это у нас низ. Вот это низ. Вот это низ. И вот этот вот паз должен одеться не вот на барабан, вот сюда вот, который крутится, вращается, а на неподвижную поверхность. На неподвижную поверхность. В связи с этим ищем наши отверстия.
И пытаемся одеть уже на наш барабан. Я чувствую, без Светланы Николаевны мне будет очень трудно это сделать. Если честно, плохо все идет. И я думаю, придется нам несколько дублей делать, чтобы вот это вот дело туда загнать. Да, плохо, что нет 3 руки. Придется, наверное, несколькими дублями снимать, как это дело. Ну, вы знаете, я бы вам сказал, что практически она села. Да? Вы знаете, она села, ребята. Неожиданно для меня. Так. Теперь потихоньку с 3 часов, как ребята говорили, с 3 часов мы будем пытаться вот это дело завести, стопорную пружину. Если честно, я уже в мыле нахожусь и не представляю, как это будет выглядеть. Да, вот эта пружина самая кульминация всей работы. Вроде пошла. Не знаю, насколько она пошла. Вроде туда села, но... Да, первый раз это очень даже не очень. Я даже не знаю, ребят, сколько дублей будем делать. Ну, хотя я вроде как боялся, когда делал. Ну, ничего, вроде нормально сел. Если вывернуть, лежит. Да, вот здесь зашла у меня. Здесь зашла. Даже не знаю, не сделать. Первый ли вверх. Да. С трудного ничего нет. Единственное, я думаю, надо пару раз хотя бы попробовать. И все получится. Потому что, когда я демонтировал, первая была трудно, а вторую уже с удовольствием. Ну, не с удовольствием, конечно. Стопорную пружину.
боюсь, что придется вторым дублем делать. Так. Ну, есть такое, что получится все-таки. Потому что пружина тянется нормально. Но пот у меня уже выступил, если честно. Да, это правильно. Брюки превращаются. Да, не одели мы пока. Здесь вроде как и оделась она. Или нет? Вот туда вот. Практически, ребята, она села. Практически. Здесь села. Здесь села. Села. То есть проверяем после себя. Здесь нормально. Почему? Потому что если она не сядет, будет течь все на свете. Все. Все, ребята, села. И теперь что делаем? Теперь вот сюда вот, наверное, одеваем. Вот так вот. Да, вот так потихоньку одеваем. Стульчик берем, чтобы удобненько все было. Я думал, несколько этих понадобится нам. Начинаем с 12 часов и идем на 6 часов. Так, минуту. Вот так вот. Не так одевали. Вот на эту надо. Почему? Потому что здесь у нас будет стопорное кольцо. Да, вот так вот. Или нет? Нет, ребятки. Все-таки вот так вот. Вот так все-таки. Все-таки не так. Вот так вот. Смажем немножечко. Немножечко без фанатизма, чтобы она лучше была. Думал, что с этой не будет проблем-то. Со второй. Первый раз делаем это. Первый раз в первый класс. Вот так вот. Вот так вот. Нет, ребята.
Опять неправильно. Вот. Вот так вот. Вот так вот одеваем сверху. Вот. Точно. Третий раз вас путаю. Ну ничего, я думаю, он очень подробно получится. И вам будет уже после меня легче намного. Получается, смазали-то не то. Да? Ну, здесь стало. Здесь стало. Здесь не очень. То есть вот это вот. Вот так вот она. Брюки превращаются. Превращаются брюки. Это встало вот здесь немножко. Говорят, все с отверточкой работают, но вроде как и руками. Единственное, вот здесь не очень получилось. Почему-то не очень. Замок, наверное, так и должен, что ли. Все, наверное, да? Чего, ставим теперь стопорное кольцо. Так, отверточку давай взять нам. Итак, ребятки, взяли отверточку, и вот здесь у нас немножко получается отверточкой. Все, вот все село. Итак, заключительный, самый сложный этап — это одеть вот это вот дело. Вот это вот дело каким-то образом одеть надо. Стопорное кольцо, так называем. Практически у нас все удалось. Все. Проверяемся еще раз. Как это будет выглядеть? Все. Все, вот так вот несложно. С первого раза получилось у нас, значит, получится и у вас. Делайте, меняйте манжету. Слово вспомнил, манжета. И ничего страшного. Главное, вот эти вот расстояния замерьте, вот эту ширину. То есть у нас где-то она 6,5 была ширина. А вот на этой, например, машинке больше, около там 8,5. Все, спасибо, подписываемся, ставим дедушке лайки, пишем, что он сделал не так. Спасибо, до свидания, удачи всем. Итак, господа, делаю финальную съемку. Всем же интересно, как же она запустилась. Ну вот Светлана Николаевна даже без нас запустила ее, установила в бане.
Ну, с моей помощью, конечно, сын помогал заносить. И посмотрим, что у нас получилось. Вот она уже какую-то программу поставила. Ну, как видите, ничего не текет. Вот все подключили. Гофру пока засунули без резинки, без муфты. Вот. Все получилось. Раз получилось у меня, значит получится и у вас. Всем привет, ставим лайк, подписываемся, ждем очередного видео. Спасибо. И еще вот такое маленькое дополнение, как резюме, что резинка от Аристона Hot Point подошла к андезиту. Так что вот начался отжим, наверное, скорее всего. Здесь как нормально у нас все. Так что самое главное, чтобы совпадал артикул, который мы вам сказали. 14 там 40 02 30-02. Все работает. Ставим лайки, подписываемся, ждем новых видео.